изготовления моего камина мне понадобятся коробки, клей. Я купила вот такие вот обои в виде кирпичиков. Также линейка, карандаш, ножницы и канцелярский нож. Сейчас я сформирую камин, примерно как он у меня будет, и вам покажу. Вот такая вот основа камина у меня получится. Сейчас мне надо эти коробки склеить между собой и выровнять те стороны, которые у меня отличаются по толщине. Так как коробки я нашла немножко разные, и мне надо их немножко подогнать, также картоном. Сейчас я это все склею и вам покажу итог. Я не буду это все растягивать, показывать, так как каминов уже на просторах интернета очень много. Но я хочу сделать свой камин. Он у меня будет небольшой, так как у меня нет места для того, чтобы поставить большой камин, который я хочу. Но я очень хочу, чтобы у меня был камин возле моей новогодней елки. Вот такая вот заготовка у меня получилась в итоге. Я проклеила все свои выступы, все свои обрезы малярным скотчем. И теперь мне осталось обклеить мой камин обоями, которые я купила кирпичиками. И мой простой, бюджетный и очень быстрый камин будет готов. Вот такой вот у меня промежуточный результат. Мне осталось обклеить верх, боковые стороны и заднюю. И задекорировать мой камин. Но уже мне нравится, как это смотрится. И все очень просто. Я клею на клей ПВА обои. Просто подбираю, чтобы более-менее подходили камушки между собой. Вот такой вот камин в итоге у меня получился. Сейчас мне надо будет сделать декорации на мой камин. Я хочу сделать елочную гирлянду, повесить на нее гирлянду, которая будет светиться, украсить ее шариками и повесить рождественские носки. Сейчас мы с вами приступим к изготовлению всех этих атрибутов. Гирлянду мою я планирую делать из купленной в фикс-прайсе елочки за 99 рублей. Я ее распущу, вот у меня остались остатки от предыдущих елочки, которую я брала на рождественские венки. Плюс я взяла вот такую вот гирлянду с оленями. Я хочу ее добавить на мой веночек. Вот такие вот олени будут на мою гирлянду. На камин хочу повесить. Плюс я взяла вот такие вот шарики и вот такие вот звездочки. Как и что я буду дополнять, я еще как бы толком не решила. Ну, будем ориентироваться по ходу. Для начала нам надо распустить нашу елочку. Сейчас мы этим и займемся. Вот я распустила свою елку. Такие вот разные у меня получились веточки по размеру. Здесь я распустила 3 елки из магазина фикс-прайс. Теперь я взяла вот такую вот проволоку. Вот такую. На нее я буду приклеивать наши веточки на клей-пистолет. Вот я на нашу гирлянду повесила еще вот оленей, прикрепила блочок. В магазине фикс-прайс я купила вот такие вот носочки разные.
Купила 3 разных, так как у меня 3 детей, 2 мальчика, 1 девочка. Вот так вот. И сейчас я их привешу на наш камин, привешу нашу гирлянду, и уже гирлянду будем украшать на месте. Так, вот такой вот камин у меня уже получается. Уже смотрится неплохо, но я хочу добавить сюда ярких элементов. Хочу добавить бантики. Вот такие вот красные, которые тоже покупала в фикс прайсе. Я хочу их добавить. Хочу добавить шишечки. И хочу добавить, конечно же, новогодних игрушек. Сейчас я немножко начну, и потом я вам покажу. Так, ну вот такой вот у меня камин получился. Я думаю, больше добавлять я ничего не буду. Так смотрится нормально. Теперь из вот таких вот веточек я хочу сложить костерчик и внутрь положить гирлянду. Сейчас я все сложу и вам покажу конечный результат. Вот такой вот камин у меня получился. Я думаю, это будет нормальным дополнением к моей фотозоне. Он смотрится очень оригинально и красиво. Если вам нравятся мои идеи, ставьте лайки. Подписывайтесь на мой канал, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропускать мои дальнейшие и очень полезные для вас видео. Я буду очень рада видеть вновь на своем канале. Всем пока-пока!